Давай, пошел. Вашу черты летят, ваши базы. как бы Ну, ну считаю, что мы неплохо выступили. Где-то, конечно, в последней игре. Ну, как скажем, если в общем брать, да, ну, весь турнир, то считаю, можно занести его в актив. Потому что просмотрели ребят, пообщались и со спортивной точки зрения и с точки зрения общения я думаю он, он пойдет он пошел на пользу вот. и вообще турнир хорошо был организован я думаю все команды вынесут много положительного от этих игр сделают какие-то выводы мы тоже определенные выводы сделаем посмотрим на чем еще где нам надо Совершенствоваться, где нам надо сделать какие-то изменения, коррективы. Хотя а считаю, что турнир не зря прошел. Гол, своей команде, в первом Скажу так, все, все ребята старались. Никого нельзя сказать, что... Я, наверное, не буду никого выделять, потому что ребята молодые, у них еще все впереди. горит. Практически вся футбольная жизнь. Поэтому не буду никого выделять. Сегодня вообще все ударимо вид разывороны в Хард и поняли. Показны какие-то с этим новости, человек бы. Мирелло неадекватный робот, вот, вот. Ну, если не дисциплинованность, это было бы этом за разговор или что-то, за, за что-то, А так, я думаю, это, это вот, большое желание, да, там, не пропустить этот гол, где-то обрезались, где-то, ну вот, где-то вот, вот, это свойственно, да, вот, вот, хорошие две игры, где, считаю, Выиграли заслуги, не вы, ну первую игру там выигрывали, победили, конце, вторую выиграли. Где-то вот огромное желание вот это большое довести, как говорится, до победы. Может, может Надо было немножко на оборотах чуть-чуть как-то э, охладить, может, так сказать. И я думаю, что это от большого желания. Это... В принципе, по дисциплине никаких вопросов не было. Взагали работы орбиты Знаете как, все ошибаются, все игроки на поле ошибаются, судьи ошибаются в своей работе тоже на поле. Да? Тут, тут, скажем так, главное, чтобы не было никакой предвзятости то, что ошибаются, это все ошибаются. Тренера в своей работе, игроки в своей работе, судьи в своей. Лишь бы это было ну, все по-честному. А так, то, что, турнир, то, что... ну, что, не турнир. Ну, на устанавливаем плачу побожания организаторам, болевальникам, простым пациентам, чем подзал в Знаете, как тут кто... Хотелось бы, чтобы побыстрее наступил мир. Я думаю, сейчас, вот, наверное, у всех одно пожелание. Да? Помимо здоровья, это вот главное, чтобы побыстрее наступил мир. тогда когда мы можем куда-то двигаться, как-то планировать будущее. А так, пока будет такая вот обстановка в стране. Думаю, очень тяжело что-то что вообще планировать здесь. Поэтому хочу пожелать, чтобы... И все это закончилось.